Какой большой ветер напал на наш остров, с дальнейших сдул крыши, как с молока пены. И если гвоздь в дому и гнать концом остров, без молотка сразу он сам войдет в стену. Сломал ветлу ветер, в саду сравнял гряды, аж корешок редьки из почвы сам вылез и, подкатясь боком к соседнему саду, чужую